Отдел декоративно-прикладного искусства наш не очень большой, но он отличается очень высоким художественным качеством. И у нас представлены произведения, сделанные из кости, лаковая миниатюра представлены изделия из стекла, бронзы, небольшая коллекция мебели. Но главной нашей гордостью является коллекция фарфора, который был выполнен в Российской империи да, на протяжении 18 и 19 веков. И в нашем музее представлены изделия вот из фарфора, начиная с 18 века. Это фарфор так называемого виноградовского периода. Это середина 18-го столетия, это 1744 год, когда был создан первый фарфоровый завод на территории Российской империи, который впоследствии получил название императорского фарфорового завода. И у нас достаточно последовательно представлены изделия этого завода очень высокого художественного уровня. И нужно отметить, что фарфор этого времени у уникален по своим именно художественным качествам. Он никогда не продавался практически, он всегда выполнялся по заказам, это были всегда дипломатические подарки. И в нашем музее можно увидеть очень интересные изделия именно этого периода. Особенно у нас интересно представлен вот уникальный виноградовский фарфор на территории Украины. Только в нашем музее вы можете увидеть изделия середины 18 столетия. Наша коллекция формировалась на протяжении начала 20 столетия, потому что в коллекцию вошли очень известные частные коллекции. Это коллекция Ускара в последующие периоды. Это коллекция Розенберга, некоторые вещи из коллекции Броницких, Белая церковь. То есть такая вот разнообразная очень система формирования коллекции нашего декоративно-прикладного искусства.